На доли не хватит бабла На один... Доброе, давайте еще раз поаплодуем его. Игорь, а ты помнишь себя на первом курсе? Как оно было? А, ну, конечно, лекции, сессии, семинары. А... Лабораторні роботи, контрольні роботи, конспекти. Два батони, молоко плати за навчання. Добре, поки Ігоря відраховують від нашої академії, у нас в гостях керівник нашого локального колективу Філатова Анна Олександрівна. Зустрічаємо! Нашого столу. І добре. І зразу розпочну з того, що. Ало, ви е, можете не хвилюватися. Е, більше ніякого корвалолу на ніч, ніяких стресів, ніяких е, дзвінків. Ваня, а що там, що там? Все. Я все дізнався. Все, що ви просили. Блекс не розпадається. Счастливые. Добрый а, Анна Александровна, скажите пару слив нашим первокурсникам. на будущие Ребятки, дорогие мои, вот смотрю я на вас, вы все такие улыбчивые, глазки у вас открытые, всем интересно, как же вам будет учиться у нас в академии. Ну, хочу вам сказать, что учиться будет и легко, и трудно, и по-разному, и будете встречать свою любовь, и будете сдавать тяжелые экзамены, все будет. Но что я вам хочу сказать? Самое главное, чтобы параллельно с учебой вы могли как бы открывать себя. Потому что человек открывает себя всю жизнь. И вот очень хорошо, если он это сделает как можно раньше. У каждого есть свои какие-то таланты скрытые. Вот вы сейчас видите по телевидению всякие шоу, всякие X-факторы. И посмотрите, какие неожиданные, да, казалось бы, врачи поют, кто-то там фокусник. Вот это то, что делает человека многогранным, таким наполненным. Жизнь его будет интересна. Поэтому не пропустите свою вот эту юность. Время, когда можно открыть себя. Тем более, что у нас в Академии мы вам можем предложить, но ну, не все, конечно, но очень многое. Так что слушайте тех, кто к вам приходит, идите в наши коллективы и открывайте свою душу, свое сердце, находите себе, пожалуйста, по вашему желанию, находите дело. Потому что, когда вы выходите на работу, хорошо, что если работа интересна, а если работа всякая и вот если у вас есть свое дело, радость своя, у вас жизнь сказать, полная, семья, любимое дело, хобби и любимая работа. Так что я вам, мои дорогие, желаю раскрытия себя, своих талантов. Ну и э, хорошо, что вы с нами попали к нам. Мы вас очень любим и вложим в вас все, что только можно. Всего спасибо вам, ребята. <плес> Так, Гітар. ну. Вагі мене пробуває, я пробуваю вагі, я, нам, ігор, нам зараз тут, Я пробую. У нас а, зараз буде співати вокальна студія Гончарова. Равись на сцену. Так, зустрічаємо Альона Гончарова з піснею Глокушка. Хай не співа! Гори сім'я! І так, поки ми всі відходимо і від після цього читали стопу.